Судя по табличке, это заброшенная вилла в Бразилии. Это лакшери бомж Алекс Стаканов. И я пробрался на заброшенную виллу недалеко от Рио. И попробую роскошно провести сегодняшний день. Что может пойти не так? А что, если все это на самом деле сон? И ты не понимаешь, что происходит в реальности, а что нет. Не знаешь, где все это начинается и что ждет впереди. Ну и хер с ним, бахнем рома и поедем посмотрим. Экзотика! Я приехал на полуостров Самана в маленький городок Лас-Теренас. Тут другая атмосфера. Слышите, пахнет рыбой и приключениями. Погода была так себе. Последние дни шли дожди, поэтому пляжи были безлюдными. Хотя они тут всегда почти пустые, как моя голова в таких местах. Тут очень трудно концентрироваться и работать. Как обычно, я планировал провести в Доминикане недели 2, но провел 3 месяца. А это копия пиратского корабля для вечеринок и прочих развлечений. Кто бы мог подумать, что скоро я буду жить на катамаране рядом с ним. I'm in love with the cocos. I'm in love with the cocos. I got it from a Lolo. Hi. Первым делом я зашел в единственный на тот момент в Лас-Теренас хостел и предложил владельцу сделку. Вы уже знаете какую. Поменять видео на бессрочное пребывание на территории хостела вместе с включенными завтраками и ужинами. Дэн и Мэнти — название хостела, потому что его хозяева, вы удивитесь, Great, I like it. Дэн и Мэнти. Очень приятные люди. Дэн из США, Мэнти его жена из Доминиканы. Now somebody say the funny joke. Ha! В хостеле была чудесная домашняя атмосфера. До сих пор вспоминаю уютные утра, когда на улице льет дождь, а я ем доминиканские блинчики и запиваю доминиканским кофе.
Okay, there you go. Hey! Now you're like cross the bridge. And now you're confident. You know where you're going. It looks fun. You're excited. Я периодически что-то снимал для хостела, исследовал городок, смотрел людей, ел у местных и пил океан. Esta una video imagen. Sí. And just go somewhere. Не Стас, конечно. Hey guys, hey! С ребятами из хостела мы сняли машину с водителем за $100 в день, чтобы поехать на один из красивейших пляжей Доминиканы – Плая Ринкон. На 6 человек $100 очень даже норм. Я не вижу никакого смысла ехать на пляж ради пляжа, но ехать на пляж ради ехать – это другое дело. Люблю дорогу. Мы остановились купить фруктов, но только на фруктах не остановились. И нам намешали шоколада с бананами и мамахуаной. Запомните это название, оно нам еще пригодится. Mama Juana, Dominican Viagra. А все это удовольствие было в подарок, то есть за даром. Водитель не в доле, если что. Опять на пляже никого, даже негде купить пиво. И это замечательно, в смысле не пиво, а то, что никого. Вода чистая и прозрачная, как мои намерения купить пиво. Почти как в Черногории, но только без пива. Такие как бы ничего не значащие поездки застревают в памяти, потому что больше никогда такое не повторится. Правильное время, красивое место, хорошие люди. Позже я приезжал еще пару раз в эти места, но все было далеко не так радужно.
Вкусные люди и интересная еда были одной из причин, почему я возвращался в хостел, даже когда уже жил на вилле. И иногда люблю социализацию, чтобы рассказывать свои идиотские истории и глубочайшие мысли. Девушки как фаршированные перцы, красивые снаружи, но хер его знает, чем они нафаршированы внутри. Оливьешечка, русская салатка. Фу, бля. Go out. Go. Фухер. Если вкратце, ситуация в таких местах, как этот городок, примерно такая. Европейские девушки, чаще из скандинавских стран, приезжают где-то на полгода учиться танцам, конечно. Заводят отношения с местными парнями и помогают им финансово. Есть даже такой термин, как доминиканские отношения. Это когда у местного парня есть местная девушка, которая, скорее всего, от него уже родила лет в 15. Но он также встречается с европейской девушкой. И все знают, и все живут с этим знанием в мире и согласии. И танцуют. С другой стороны, местные девушки в таких местах в основном проститутки. То есть не с кем даже потанцевать или поучиться. Ты приглашаешь девушку, а она тебе прямым текстом говорит: у меня 2 детей, давай поддержи меня деньгами, por favor. А ты такой: блять, я ж только потанцевать. А она: сделай доброе дело. А ты уже как бы делал сегодня доброе дело, и тебе хочется только потанцевать. А этих ребят я знаю. Это Одри и ее парень. Одри – менеджер вилл того миллионера из Швейцарии, с которым мы встретимся обговорить дела, когда он вернется из Европы, может быть. А пока у меня есть время и немного денег, я гуляю и обучаю новых подруг, как снимать видео. She's so good. Не как танцует Стас, конечно, но тоже норм. Мотокончо. Лучшее название для того, что эти люди делают с мотоциклами, не придумаешь. Хочется закончить, не начиная. Мотокончо – это то же самое, что мототакси. Ты садишься за водителем и едешь. Можно садиться вдвоем и потерять второго пассажира где-то по дороге. Кстати, если вы обгорели на солнце, лучшее средство обмазаться алоэ. Или поехать в Ла-Вегу на карнавал. Это коже не поможет, но поможет забыть все, кроме задницы. Берегите ваши жопы, господа, и особенно дамы. Каждый участник карнавала при любом удобном и неудобном случае постарается ударить вас по жопе. Даже несмотря на статус журналиста-снимографа. Типа меня. Я. Про меня. Еще бы года 3 назад я бы ржал над всеми этими людьми и девушками, надувающими свои сиськи и жопы до размера своего завышенного самомнения. Но сейчас я с умилением взираю на все это с высоты своего человеколюбия. Хочешь сделать жопу и гулять вот в таком наряде? Да пожалуйста. Главное, будь счастлива. Del carnaval, del carnaval, del carnaval, del carnaval, del carnaval,
Ла-Вега – это почти Лас-Вегас. Доминиканцы не любят произносить «с» на конце. Gracias у них звучит как «gracia» или «glacia». Поэтому я не смог выучить испанский на острове. Ну да, почти поэтому. Если б я увидел некоторые костюмы в детстве, я б точно остался идиотом на всю жизнь. Фу, после такого надо немного расслабить глаза. Мы так привыкли к тому, что у нас все есть. Ну почти. Как минимум руки, ноги, глаза, смотреть на этот мир. А у кого-то сегодня есть только краб, потому что есть руки-ноги, чтобы его ловить. I hear my voice inside a mongrel in the break of day. Hey, brother, say, brother. А у меня, например, есть удача. Мы наконец-то встретились с Паскалем, миллионером из Швейцарии. Договорились снимать 4 его виллы. Паскаль спрашивает, где я остановился. Я говорю, почти нигде. Окей, можешь пожить в моей вилле, пока делаешь видео, говорит Паскаль. Отлично, говорю я, и можешь брать скутер моего сына. Он пользуется им только по выходным, говорит Паскаль. Так у меня появился дом на пару месяцев и желтый скутер. Nosso amor se acabou. Ele agora está mais firme do que quando começou. Ah, renego de quem diz que o nosso amor se acabou. Ele agora está mais firme do que quando começou. Отсюда я уезжал и приезжал, но продолжал жить. Все мне здесь родно и знакомо. Этот бетонный канализационный люк, эта трава и та трава, этот бассейн, в котором одним вечером, пья вино, я подумывал утопиться, но передумал, как вы видите. Учитывая, сколько я тут прожил и сколько комаров меня покусало, я брат по крови почти всем местным жителям и работникам. Brinca na areia do mar.
несмотря на видимую идеальность происходящего, не всегда было мирно и приятно на душе. Иногда проскакивали мысли, какого хера я здесь делаю, зачем это все. Na baia até tem uma lagoa escura, arrodeada de areia branca, de areia branca, de areia branca. Я был в очень грустной депрессии. Прям вот такая тоска глубокая и пыльная была. Тянула в бездну меня там серость, уныние. Но однажды я узнал о чудесных штуках, и все изменилось. Это замечательные открытки Стаканова с фотографиями, сделанными Стакановым. Они появляются на этот свет чудеснейшим образом, почти как благословенный огонь, потому что открытки просто огонь. Протестированные еще красивейшие принты в рамках и без рамков. Это изменит вашу жизнь к лучшему, как мою, хотя я сам Стаканов, это... И даже ваша кошка перестанет ссать в ваши ботинки. Они всегда рядом. Чистая любовь, вкус, красота отгоняет блох. Заказывайте это все добро прямо сейчас. Ссылка в описании. А если вы думаете, что работать в такой атмосфере, снимать видео для вилл легко, то подумайте дважды. Очень сложно сконцентрироваться. Из своей маленькой, уютной, трехкомнатной виллы почти каждый день я приезжал на своем маленьком, не очень уютном желтом мопеде в большую 13-комнатную виллу снимать видосики. And now just look and smile. See? Эта вилла стоит всего 2000 баксов за ночь. В ней могут спать 28 человек. И я один. Как я уже говорил, это непростая работа. Коктейли вкусные, чтобы были, и их нужно тестировать, естественно. И оказывается, бульки в джакузи не работают. Ладно, пересниму в другой день. А еще там 13 комнат. И каждую нужно снять в лучшее время дня, с лучшим светом. А потом, оказывается, вода была слишком зеленая в бассейне, а в джакузи слишком синяя. Ладно, переснимем в другой день. Подсветка у бассейнов не так работает, ну ёпта. Переснимем в другой день. Потом точно все работает, все нормально, ну просто света нет. Ладно, переснимем в другой день. Если у вас небольшая компания, то оставаться здесь нет никакого смысла. Скука смертная. Даже в Косово ночью поинтереснее. Часа 4 утра. Я в Приштине, Косово. Ищу место, где поспать. А это другая вилла неподалеку. Тут всего 11 спален, и стоит она чуть поменьше. А это вилла недалеко от городка Лас-Теренес. Чуть поменьше. Всего 5 спален, но отличный вид. Чтобы посмотреть на нормальный кайтсерфинг, сбегайте во вторую серию, там этого добра навалом. Штук 150 кайтов в небе, не то что тут.
Кстати, девушки любят парней, которые занимаются спортом и веревкой. Кайтсерфинг – идеальное сочетание. А это Стефан, сосед и друг Паскаля. Он мне говорит: а сними видео для моей виллы тоже. А я такой: окей. А потом говорит: съезди в Санто-Доминго, сними видео для моей виллы там. Я такой: не вопрос. Это моя душная комната. Это мой освежающий душ. Это прохладный водопад. Кстати, как мне больше идет? Что-то не могу разобраться. Потом я снимал танцевальную школу и выключили свет. А вы думали, местные умеют танцевать с рождения? Не все. И если у тебя нет денег на обувь, можешь учиться в шлепанцах. Тоже норм. А какие у тебя оправдания? Жена Стефана, соседа Паскаля, говорит: а сними видео еще для нашего ранчо. Не вопрос, говорю я люблю лошадей. Этот чувак нормально скачет. Не как Стас, конечно, но тоже норм. From this? Что может быть лучше, чем прогулка на лошади вдоль океана? Сила океана всегда завораживает меня. Я люблю океан. Волны люблю. Сука. Потом я поехал снимать тур на катамаране. Тоже для вилл Паскаля. Это такой тип парусного катамарана, где минимум оборудования и максимум пива и рома. Задача отдыхающих добраться до острова со звездами и не обливать всю палубу. А сейчас будет романтическое видео со звездой. А потом я ее бросил. Это леска для ловить тех, кто перебрал пиво и свалился за борт. Никто не свалился, потому что все пиво перебрал я.
Apprenons le cha-cha-cha. Nous commençons par l'étude du pas de base. На следующий день мне предстояло бороздить просторы внутренней части Доминиканы на квадроциклах, исследовать, так сказать, деревенский быт и раскрывать секреты шоколада. Но что-то пошло не так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Apprenons le cha-cha-cha. Apprenons le cha-cha-cha. Apprenons. Это какао-фрукт. Его семена сушат, потом опять сушат, потом жарят, потом мелят, а потом продают в Швейцарию. Так получается лучший шоколад. Доминиканцы вообще не в курсе, что это за херня, зачем она нужна и почему ее вообще едят. Cha-cha-cha. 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 Как сказал классик, люди не летают как птицы, потому что отрастили большие ягодицы. Мы с вами в каком-то парке, наблюдаем каких-то птиц, все очень интересно. Алло! Главное – успевать уклоняться от скал и ответственности. Воу! Вы это видели? Что за х... Представляете, в этих местах пираты прятали свои сокровища. И сами прятались, и трупы врагов прятали. Поэтому я на всякий случай шлепал по щекам вырезанные в скалах головы. Вдруг это портал в сокровищницу. Это пещера твоей бывшей. Там даже есть ее портрет. Жаль, только воды нет внутри, как в Мексике. Кто-то мне напоминает. Точно, это же вышка 5G. О, эти чудесные мангровые рощи. Грязь, метан, москиты и змеи. Тропическая романтика. Это выставка птиц. Можно купить себе сувенир. Ну, для начала поймать его. У охранника моего жилого комплекса я брал в аренду мотоцикл. На нем почти ничего не работало, кроме полотенца. Полотенце? Случайность? Не думаю. Спидометр не работал, переключение передач заедало, все жидкости подтекали. Но и я не умел водить мотоцикл, поэтому мы были почти равны и созданы друг для друга. И что ожидаемо, одним приятным дождливым вечером я подвозил двух девушек до клуба. Мотоцикл поскользнулся и завалился на бок вместе с нами. Но мы всего лишь поцарапали колени. Я смеялся, а девушки почему-то нет. Потом мне написала американка Элайна. Ей нужны были какие-то модельные фото и видео, и она искала профессионального фотографа в Доминикане.
а нашла меня. Супер профессионального видеографа. До сих пор не понимаю, как нашла. Oh, that's nice also. I like the rock and roll music and I like to dance the cha-cha-cha. I like the rock and roll music and I like to dance the cha-cha-cha. I like the rock and roll music and I like to dance the cha-cha-cha. I got the mambo fever and I like to sing a sing-a-ling. Like saving environment. I like the rock and roll music and I like to dance the cha-cha-cha. Like here, somewhere like. I like the rock and roll music and I like to dance the cha-cha-cha. I like the rock and roll music and I like to dance the cha-cha-cha. I got the mambo fever and I like to sing a sing-a-ling. I like the rock and roll music and I like to dance the cha-cha-cha. А это Винсент имитирует подготовку к кайтсерфингу. Ветра нет и волн нет, но это лучше для сапа. Кстати, это был один из печальнейших вечеров. Не только полный вселенской грусти без причины, но и еще и полный вселенской грусти по очень веской причине. Гребя на сапе в закатном океане, я упал в воду и уронил с головы свою GoPro камеру, которую купил в Доминикане. Я бросил весло и борт и начал нырять в надежде найти камеру, и чуть не потерял весло и борт. Но камеру так и не нашел. Позже, пару раз, когда я приезжал на виллу снимать, я бродил по пляжу в надежде найти мою GoPro в корнях какой-нибудь пальмы. Наивный. А потом Паскаль мне говорит: я видел твои видео про яхты, хорошие, красивые. Я смотрю, ты любишь яхты. У меня парусный катамаран скучает на Багамах, и надо помочь капитану его пригнать в Доминикану на время ураганов. И, конечно, снять об этом видео. Хочешь? Хочу ли я купить дрон или потратить большинство заработанных денег на билет на Багамы? Выбор очевиден. Но я немного переживал, что миллионер мне может подложить свинью. Но нет. В смысле, да. Но нет. Tonight the mood is right. Gal them look so nice. Keep on playing this sweet down home music. Say the people can't refuse it. Outside in the open air, holding my baby oh so near, with one hand in her hand and one arm around her waist. We having a party in the backyard. Oh yeah.
Christmas.